Там же у холі будинку офіцерів розгорнули виставку зброї та речей воєнних часів. Всі вони з приватної колекції Святослава Гребеня. Чоловік збирає їх вже понад 10 років. Наша репортерка Оксана Святенко бачила цей арсенал зброї та поспілкувалася з колекціонером. Найстарший, старший, все-таки Максим. Максим, ну, це все приобреталось потихонечку. Це образець англійського пулемета. Максим. Значит, он стоял очень долгое вооружение, практически до 1944 -го года его был налажен выпуск, это еще в, захватил он Великую Отечественную войну, значит, отработал, и с самых истоков, то есть с -го года, это образец 10 го года. Калибр 7,62, питание ленточное, то есть очень надежный был пулемет, но был у него очень большой минус, он был очень тяжелый. И поэтому как бы в 1943 году на вооружение приняли уже облеченную версию. Это назывался СГ. Здесь предоставлены трехуголки, письма, фотографии и газеты оригинальные вот, Великой Отечественной войны. Вот это, наверное, бумажки казавой. более это самое интересное. Газеты, целую сводку газет о 44 1945 45 год. Читані касалися імені бюро формбюро, статті Сталіна там публиковались. Ну а письма люди просто приносили письма. Це польова радіостанція 40-х років. Сигнал приймався за допомогою ось таких наушників, а передавався за допомогою ось такого мікрофону. Про те, що братист не сказав нічого зайвого, на польовій станції було нагадування. Она стояла э, на вооружении, если мне не изменяет память, по-моему, до э, середины 60-х годов. Она была неприхотливая, э, одевалась на спину. И э, в связи с, э, в процессе наступления, например, подразделения, он должен был, его обязанность – бежать возле командира. Если же это была артиллерийская точка, значит, находиться одна в кардиоскопе возле командира, а вторая там, На воздух артилерії і пасвісно адавались команди по ведению огня. Оксана Святенко, Вадим Інжиєвський, телеканал Віта.